أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. О том глубоком понимании священного Корана, которое даровал нам Хазрат Обетованный Мессия мир ему, или о том, что он написал в своих книгах и изречениях для понимания глубокой мудрости священного Корана, и относительно того, каким образом мы должны поступать согласно этим наставлениям, я рассказал в 2 предыдущих пятничных проповедях. В действительности, Священный Коран является той книгой, с помощью которой человек обретает сокровищницу глубокого понимания сути вещей, и на самом деле это помогает ему постичь Всевышнего Бога. Кроме этого, нет никакого иного пути, посредством которого возможно постичь его и обрести приближение к нему. Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном своем стихотворении изрекает: «Коран позволяет увидеть нам Бога, Он является Словом Божьим. Без него цветник глубокого понимания сути вещей остается несовершенным». Так что это является тем наставлением, которое мы должны всегда помнить, если мы желаем обрести приближение и довольство Всевышнего Аллаха. И если мы хотим украсить свою мирскую и будущую жизнь, мы должны всегда помнить об этом. Но вместе с этим нам также следует помнить о том, что для обретения глубокого понимания сути вещей мы нуждаемся в наставнике, который был ниспослан Всевышним Аллахом. И в настоящую эпоху им является истинный слуга святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат Обетованный Мессия мир ему. В 2 предыдущих проповедях я рассказывал о том, как Хазрат Обетованный Мессия мир ему проливал свет на различные аспекты Священного Корана, и, углубляясь в мудрости Священного Корана, он показал нам его красоту. Процесс познания учения Священного Корана, те знания и глубокое понимание сути вещей, о которых рассказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, все еще не закончились, и есть достаточно много материалов, о которых необходимо рассказать. Сегодня я продолжу рассказ об особенностях, статусе и важности Священного Корана в свете наставлений и изречений Хазрата Обетованного Мессии мир ему. То глубокое понимание статуса и важности Священного Корана, которое дал нам Хазрат Обетованный Мессия мир ему, является тем, что позволяет нам обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, и тем, как мы должны действовать в соответствии с учением Священного Корана. Так что мы должны стараться слушать и стараться понять все эти вещи, уделяя этому все свое внимание, чтобы мы смогли достичь цели нашей жизни. जिंदगी के मकसद को हासिल करने वाले हैं।
Объясняя то, что Священный Коран является словом Всевышнего Аллаха, в своем письме к Лала Бхим Сину Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «Буквально несколько дней назад один брахман из ариев по имени Лехрам пришел ко мне в Кадьян и сказал, что Веды являются словом Бога, а Священный Коран не является его словом. Я сказал ему, что хотя ты претендуешь на то, что Веды являются словом Бога, но я не считаю их в их нынешнем состоянии словом Бога, потому что в них есть учение о многобожии. Писание, в котором есть учение о многобожии, не может быть от Бога. И помимо этого, в них есть еще несколько нечистых учений. А Священный Коран я считаю словом Бога, потому что он чист от учения о многобожии, и в нем также нет нечистых учений. И посредством следования ему можно узреть лик Божий и проявление чудес. Так что условием признания того, что какое-то писание ниспослано Богом, является то, чтобы оно было чистым от многобожия, и посредством следования ему можно было узреть лик Божий. Какую роль играл Священный Коран в том, что Всевышний Аллах явил себя, можно увидеть, изучая жизнь сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. О том, какое влияние оказало учение Священного Корана на сподвижников, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «При рассмотрении эпохи святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, которое является самым главным временем для ислама, доказывается, каким образом святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, развивал верующих с самого низкого уровня до высочайшего уровня, потому что те, кто приняли ислам в своем первоначальном состоянии, были хуже, чем дикари и жили жизнью хищников. И они настолько были погружены в плохие поступки и безнравственные действия, что их было трудно назвать людьми. И они были настолько неразумными, что не понимали, являются ли они совершающими плохие поступки или хорошие, и они были лишены чувства понимания плохого поступка. Так что первое влияние, которое оказало на них учение Священного Корана и общество святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, состояло в том, что они почувствовали, что они полностью лишены одеяния чистоты и погрязли в нечистоте плохих деяний. Священный Коран описал их первоначальное состояние словами: «Они подобны скотам и даже еще более сбившиеся с пути». Затем, когда посредством нахождения в чистом обществе и притягивающего к себе влияния достохвального развлечения Священного Корана, они почувствовали, что то состояние, в котором они прожили свою жизнь, было диким, и они были полностью погружены в плохие деяния, получив силу от Святого Духа. Они начали совершать благие дела, как сказал о них Всевышний Аллах, и укрепил их духом от себя. Это была та же сокровенная сила, которая даруется человеку после принятия веры и проявления небольшого терпения. И затем, после того, как они обрели эту силу, они не только не остались на уровне осознания своих прегрешений и грехов и проявили свое недовольство их зловонием, а настолько устремились к совершению благих дел, что достигли уровня половины совершенства своих способностей
и в противодействии своим слабостям в них появилась сила для совершения благих дел. Они не только удалили свои слабости, но и продолжали совершать благие деяния. И таким образом они приобрели срединное состояние, и после этого, наполнив себя силой Святого Духа, они погрузились в такое усердие, что посредством своих чистых деяний одержали верх над сатаной. И тогда, для того, чтобы обрести довольство Бога, они проявляли такое усердие, больше которого человек не может представить. На пути Всевышнего Аллаха они придавали своей жизни не большее значение, чем ненужные вещи. В конце концов, они были приняты, и Всевышний Аллах полностью очистил их сердца от греха и вложил в них любовь к добродетельности. Так что влияние священного Корана на них было таким, что они поднялись с земли и стали звездами, сияющими на небе, о которых святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что каждый из них является для вас наставником. О том, что посредством следования священному Корану человек становится воплощением качеств Всевышнего Аллаха, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Тот человек, который, будучи следующим священному Корану, доводит любовь и правдивость до совершенства, становится отражением качеств Всевышнего Аллаха». Стать только следующим священному Корану не является достаточным условием, для этого необходимо довести до совершенства свою любовь и правдивость, то есть полностью действовать согласно его повелениям, и тогда человек становится отражением качеств Всевышнего Аллаха. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Все это является результатом той великой силы и способности, которые мы наблюдаем в Слове Всевышнего Аллаха, в Священном Коране. Такой великой силы и способности нет ни в одной другой книге, которая считается каким-либо народом Божьей книгой. Возможно, причина этого заключается в том, что по пришествии многих эпох в них, в эти книги, были внесены изменения, или, возможно, причина этого заключается в том, что хотя их слова не были изменены, но их смысл был искажен. И, возможно, причина этого заключается в том, что Всевышний Аллах лишил благословений все прежние писания для того, чтобы в этой последней эпохе не было разногласий, и все люди были объединены под властью одной Божьей книги. В ином случае, какова причина того, что посредством истинного следования священному Корану и святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, человек может попасть в число святых людей? Но эти писания лишены этой способности, и это и является причиной того, что следующие этим писаниям отрицают те знамения, которые даруются человеку при его приближении ко Всевышнему Аллаху, и они даже издеваются над чудесами и необычными явлениями. Они не только признают чудеса, но и издеваются над ними, и мы видим, что из-за этого они отдалились от Бога и религии. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Но мы не смеемся над ними, а глядя на их обездоленность, нам хочется плакать. В наших сердцах есть чувство сострадания к ним, чтобы они, одолев себя от Бога и забыв о качествах Всевышнего Аллаха, и называя свои неправильные поступки просвещенностью этого мира, снова не начали совершать дикие поступки. И мы это наблюдаем сегодня в людях, погруженных в этот мир». Одним словом, продолжая свою мысль, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я не пересказываю здесь старые предания, а говорю только о том, что узнал лично. Я нашел в Священном Коране великую силу. Я ощутил в себе удивительные способности в следовании святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ни в одной религии нет этой способности и силы, и суть этого заключается в том, что поистине следующие Ему достигают статуса святости. Бог не только оказывает им честь общения с собой,
но и своими действиями показывает им, что Он является тем самым Богом, который создал землю и небо. И тогда уровень их веры превосходит высоту далеких звезд. И в связи с этим я являюсь имеющим личный опыт. Бог общается со мной, Он явил более 100 тысяч знамений в мою поддержку. Поэтому, несмотря на то, что я уважаю всех пророков мира и также уважаю их писания, но живой религией я считаю только ислам, потому что посредством него Бог явил себя мне. Человеку, который сомневается в этом моем высказывании, следует приехать ко мне на 2 месяца для изучения всего этого. Я обеспечу его всем необходимым, что ему потребуется. Согласно моему мнению, религией можно назвать только ту религию, которая является живой и которая являет Бога посредством видений, живых и свежих проявлений Его могущества. В ином случае, лишь притязание на полноценность религии является бессмысленным и необоснованным притязанием. Те, кто должен был получить пользу от этого приглашения, получили ее и стали успешными. Они останавливались у него и приняли его. И сегодня эти знания и духовные сокровища делают многих людей теми, кто становится отражением качеств Аллаха. Так что мы должны стараться не только сообщить об этом другим, но и самим стараться получить от этого пользу, и только в этом случае мы станем достигающими цели нашего баята, обета верности. Затем, рассказывая о достоинствах священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: у священного Корана есть 4 божественных достоинства, и подробности этого следующие. Первым из божественных достоинств священного Корана является его красноречие, которое отличается от человеческой красноречивости, потому что поле человеческой красноречивости очень узкое, и до тех пор, пока в какой-то речи не используется преувеличение, ложь и те слова, которые не являются необходимыми, человек не может достичь высокого уровня красноречивости человеческой речи. А слово Всевышнего Аллаха совершенно чисто, и в нем отсутствует какое-либо вмешательство этого. Второе божественное достоинство священного Корана заключается в том, что все те рассказы, которые приводятся в священном Коране, в действительности являются пророчествами, и многое в нем указывает на это. Это тоже можно увидеть в священном Коране. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: третьим божественным достоинством священного Корана является то, что его учение содержит в себе все средства, необходимые для того, чтобы человек смог достичь совершенства своей природы, и в нем также есть все те доказательства и знамения, необходимые для того, чтобы человек достиг уровня убежденности. Четвертым большим его достоинством является то, что человека, который полностью следует ему, он настолько приближает ко Всевышнему Аллаху, что он обретает честь общения с ним, и посредством этого для человека проявляются явные знамения, и он обретает чистоту своего нафса, души, и стойкость в вере. Достойно запоминания то, что наставление священного Корана состоит в том, что когда совершенно верующий человек получает милости в качестве небесных знамений, то это является действием Всевышнего Бога, и по этой причине никто не может доказать, что это является его личными достоинствами. Личными достоинствами совершенно верующего человека являются его богобоязненность, чистота, сила веры и стойкость. Например, если на какую-то стену проливается свет солнца, то этот свет не входит в число достоинств этой стены, потому что он может быть отделен от него. А достоинством стены является то, что она стоит на прочном основании, и она настолько тверда и прочна, что во время сильных наводнений и порывистых бурь, когда на нее обрушивается мощный ливень, подобный шторму, она остается непоколебимо стоящей на своем месте. Так что таким же должно быть состояние веры.
Мы должны понимать, что священный Коран является словом Всевышнего Аллаха, и мы должны действовать согласно его учениям с полным пониманием того, что он укрепляет нашу веру, позволяет нам встретиться с Аллахом, и любая буря, шторм и противодействие не смогут поколебать веру человека. И человек должен стараться понять, что это является тем достоинством человека, на которое всегда проливается свет Слова Всевышнего Аллаха. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Священный Коран является той книгой, посредством следования которой принимаются мольбы». Рассказывая о подробностях этого, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Одним из достоинств священного Корана является то, что полностью следующие ему получают статус принятых Аллахом, их мольбы принимаются, и Всевышний Аллах посредством своего прекрасного и оказывающего влияние откровения сообщает им об этом, и Он оказывает им особую помощь против врагов, и в качестве своей поддержки Он раскрывает для них свое особенно сокровенное». Рассказывая о том, что священный Коран содержит в себе все виды наставлений, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Подобно многобожникам Аравии, люди книги этой страны тоже стали приступающими по причине того, что христиане придавали большое значение вере в искупление и упованию на него. Они стали верить в то, что все преступления стали дозволенными для них, и иудеи говорили: из-за своих грехов мы проведем в аду лишь несколько дней, и не больше этого, как сказано об этом в Священном Коране. Это из-за того, что они сказали: никогда не коснется нас огонь, разве что на дни исчисленные. И обольстило их в религии их то, что они измышляли. Эта храбрость и мужество к греху появились в них из-за их слов о том, что огонь ада коснется их лишь на несколько дней, и все их измышления основаны на этом же обмане. Так что, когда люди книги и многобожники Аравии стали очень развратными, и, совершая грех, они думали, что они совершают добро, и ничто не удерживало их от совершения преступлений, и они стали угрозой для безопасности общества, тогда Всевышний Аллах, вручив власть в руки своего пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, пожелал спасти невинных людей. И поскольку Аравийский полуостров был совершенно свободен и не находился под властью какого-либо правителя, поэтому каждая группа людей жила там без какого-либо ограничения и в полной свободе, потому что для них не было никакого закона о наказании. И из-за этого они с каждым днем совершали все больше и больше преступлений. Всевышний Аллах, оказав свое милосердие этой стране, не только не спаслал святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в качестве пророка, но также сделал его правителем этой страны и завершил ниспослание священного Корана в виде такого свода законов, который включает в себя все наставления и законы относительно гражданских, уголовных и финансовых преступлений. Таким образом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, будучи правителем, имел власть над всеми этими группами, и люди каждой религии приходили к нему для разбирательства своих дел. Священным Кораном доказывается, что однажды один мусульманин и иудей пришли к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, для разбирательства своего дела. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, после проведения расследования принял решение в пользу иудея, сочтя мусульманина виновным. Так что некоторые неразумные противники, которые не читают священный Коран внимательно, связывают каждое дело с пророчеством святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но на самом деле такого рода наказания назначались им в качестве правителя. Затем, рассказывая о том, как можно обрести чистую жизнь посредством священного Корана, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Очевидно, что достоинством любой вещи считается то, что она прекрасным образом выполняет ту цель, ради которой она создана. Если бык был куплен с той целью, чтобы он пахал землю,
то его достоинством будет считаться то, что он прекрасным образом пашет землю. Таким образом, очевидно, что основной целью небесной книги является то, чтобы она посредством своего учения и влияния, и силы исправления, и особой духовности, освободив каждого следующего ей от греха и грязной жизни, дарила ему чистую жизнь, и затем, после его очищения, давала ему совершенное глубокое понимание для постижения Бога, и дарила ему такую связь любви к этой бесподобной сущности, которая является источником всех радостей, что он полностью растворяется в ней, потому что на самом деле эта любовь и является корнем спасения, и это и является тем раем, после вхождения в который удаляется всякое раздражение, жестокость, печаль, и он освобождается от наказания. И, несомненно, живой и совершенной Божьей книгой является та книга, с помощью которой ищущий Бога достигает этой цели, и, спасая его от этой низкой жизни, она знакомит его с этим истинным возлюбленным, знакомство с которым является истинным спасением, и, освободив его от всех видов сомнений, она дарит ему такое совершенное глубокое понимание, словно он увидел своего Бога, и она помогает ему установить с Богом такие прочные отношения, что он становится преданным слугой Бога. И Бог проявляет к нему такое милосердие и мягкость, что посредством своей разнообразной поддержки и помощи ему, он показывает отличие его от других и раскрывает для него двери глубокого понимания себя. И если какая-то книга не выполняет этой своей обязанности, которая является ее основной обязанностью, и вместо этого желает доказать свое достоинство посредством других бессмысленных притязаний, то это подобно тому примеру, когда один человек претендовал на то, что он является опытным врачом, но когда к нему приходил какой-то больной, то он отказывался лечить его, говоря: «Я не могу вылечить его, но я очень хороший борец», или говорил: «Я хорошо знаю философию и физику». Понятно, что такого человека будут называть юмористом, и в глазах разумных людей он будет заслуживать порицания. Главной целью Божьих книг и Божьих пророков является то, чтобы они отдалили людей от грешной жизни и установили их связь с Богом. Их цель заключается не в том, чтобы они познакомили людей с мирскими знаниями или с изобретениями этого мира. Одним словом, для любого разумного и справедливого человека нетрудно понять, что обязанностью Божьей книги является то, чтобы она установила связь с Богом и помогала человеку достичь уровня убежденности в существовании Бога. И установив в сердцах людей Божье величие и влияние, она удерживала его от совершения греха. В ином случае, какую пользу принесет нам та книга, которая не может удалить грязь из сердца, не может даровать такое чистое и глубокое понимание сути вещей, которое может стать причиной ненависти к совершению греха? Следует помнить, что болезнь влечения к совершению греха является очень опасной болезнью, и эта болезнь не может покинуть человека до тех пор, пока проявление его величия и могущества, глубокого понимания Всевышнего Бога и знамения, вызывающие страх перед Ним, не будут ниспосылаться подобно ливню, и до тех пор, пока человек не увидит Всевышнего Аллаха вместе с его силами, вызывающими страх перед Ним, настолько близко, как овца видит льва, находящегося на расстоянии 2 шагов от нее, человек нуждается в том, чтобы он был чист от губительного чувства совершения греха, и величие Аллаха настолько укрепилось в его сердце, чтобы те сильные желания его навса, в результате которых он теряет контроль над собой, и которые обрушиваются на него, подобно граду, и в одно мгновение сжигают все запасы его богобоязненности, отдалились от него. Но разве те нечистые чувства, которые многократно нападают на него, подобно эпилепсии, и он теряет сознание богобоязненности, могут отдалиться от него из-за вымышленного им парамишвара, или они могут исчезнуть из-за тех мыслей, которые человек сам внушает себе, или они смогут исчезнуть из-за какого-то искупления, боль которого его никогда не коснулась? Нет, никогда.
Это не является незначительной вещью. На самом деле, для разумного человека это является той вещью, над которой ему нужно больше всего размышлять. Надо размышлять о том, как можно избавиться от того разрушения, которое может произойти из-за этого бесстрашия и отсутствия связи со Всевышним Аллахом, корнем чего является грех и его ослушание. Очевидно, что человек никогда не может оставить наслаждения, которые он получает из-за мыслей, которые еще не стали реальностью. Но одно убеждение может стать причиной отказа от другого убеждения. Например, если относительно какого-то леса есть убеждение, что в нем можно поймать много оленей, и из-за этого убеждения мы готовы сделать это, и вместе с этим появляется и другое убеждение о том, что в этом лесу есть 50 львов и 1000 кровожадных анаконд, которые готовы схватить свою добычу, то в этом случае мы откажемся от своего первого убеждения. Подобно этому, не обладая убежденностью такого уровня, невозможно избавиться от греха. Путь избавления от греха заключается в том, чтобы мы были убеждены, что если мы совершим грех, то хотя в этом будет временное наслаждение, но наше состояние станет подобно состоянию того человека, который находится на охоте в лесу, в котором есть львы и анаконды, но из-за страха перед этими хищниками он не может охотиться. Таким образом, от грехов можно избавиться тогда, когда в нас появится убежденность в том, что наказание Аллаха является суровым, и если мы совершим грех, то Он накажет нас. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, далее изрекает: «Железо ломается железом. Нужно иметь такую убежденность в величии Бога и страх перед Ним, которые могут разрушить завесы пренебреждения и заставляют тело содрогаться, и показывают смерть близкой, и сердце охватывает такой страх, который ломает все частицы нафсия амара, страсти души, побуждающей к совершению греха. И невидимая рука притягивает человека к Аллаху, и его сердце наполняется убежденностью в том, что действительно существует тот Бог, который не оставляет бесстрашных греху людей без наказания. Так что может сделать ищущий истинную чистоту с той книгой, посредством которой он не может удовлетворить свои потребности? Поэтому я объявляю для всех, что книгой, которая удовлетворяет все эти потребности, является Священный Коран, и посредством него создается притяжение человека ко Всевышнему Аллаху, и с его помощью остужается любовь к этому миру, и в результате следования ему Бог, который находится за многочисленными завесами, в конце концов являет себя, и те могущества, с которыми не знакомы другие народы, Всевышний Аллах являет тому человеку, который следует Священному Корану. Надо запомнить эти слова. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: Он являет эти могущества тому человеку, который следует Священному Корану, и он открывает для него духовный мир и сам сообщает ему о своем существовании. Так что это является тем пониманием и той сутью Священного Корана, которыми мы должны обладать. Нам надо показать практический пример следования этому учению. В ином случае наши притязания тоже будут подобны притязаниям других религий. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал, что эта книга исправляет, а другие книги не могут этого сделать. И они не могут этого сделать потому, что их учения не являются совершенными. И если мы верим в Священный Коран, и в нас не происходит исправления, то в этом наша вина. Потому что, согласно наставлению Обетованного Мессии, мир ему, для исправления необходимо полное следование Священному Корану. Если мы не будем следовать Священному Корану, то исправления не будет. Если мы не будем действовать согласно учению Священного Корана, то возможно ли наше исправление? Так что мы должны стараться стать из числа тех, кто полностью следует учению Священного Корана. Дай Аллах нам возможность сделать это. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: Это является нашим наблюдением и нашим опытом, и есть также свидетельство тех людей, которые были до нас,
что священный Коран посредством своей духовной силы и собственного света притягивает к себе поистине следующего ему, освещает его сердце и затем, являя великие знамения, устанавливает такую прочную связь его с Богом, которую невозможно разорвать даже посредством меча, который разрубает любую вещь. Он открывает сердцу духовное видение и закрывает грязный источник греха, и дарует честь прекрасного общения с Богом, и наделяет знанием о сокровенном. И после принятия молитвы Аллах сообщает ему о принятии его мольбы. И любому человеку, который противодействует поистине следующему Корану, Всевышний Аллах посредством своих устрашающих знамений показывает, что он с тем человеком, который следует его слову. Основным условием этого является то, чтобы человек был поистине следующим священному Корану. Затем, рассказывая о том, что священный Коран является средством избавления от многобожия, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: то, как священный Коран посеял семя единобожия в арабских странах, в Иране, в Египте, в Сирии, в Индии, в Китае, в Афганистане, в Кашмире и в других странах, и во многих странах выкорчевал семя многобожия и разного вида идолопоклонства, является таким деянием, подобно которому невозможно найти в любой другой эпохе. В начальный период ислама, когда ислам распространился и многобожие было уничтожено, это произошло по причине того, что в этих странах мусульмане действовали согласно учению священного Корана, и поэтому наши предки принимали ислам, и если мы не будем действовать согласно этому учению, то мы вернемся к этому невежеству. О том, что учение священного Корана является учением высочайшего уровня, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: человеческая логика предполагает, что книга, которая была ниспослана в начальный период Земли, не могла быть совершенной книгой, а на самом деле она была подобной тому учителю, который учит детей азбуке, но совершенно очевидно, что для начального обучения нет необходимости в особом уме. Да, в эпоху, когда человеческий опыт получил развитие и человеческий род впал в различные виды ошибки, тогда появилась потребность в обучении тонким вещам, особенно когда в мире распространился мрак заблуждения, и люди оказались в разного рода интеллектуальном и практическом заблуждении, и тогда возникла необходимость в одном великом и совершенном учении, и им стал священный Коран. Но в начальную эпоху не было необходимости в книге, содержащей в себе учение высокого уровня, поскольку человеческая природа пока была простой, и к этому времени в ней еще не появился какой-то мрак или заблуждение. Да, для той книги, которая должна была быть ниспослана во время заблуждения для исправления людей, сердца которых были запачканы порочными убеждениями, и плохие дела они совершали по привычке, было необходимо, чтобы в ней содержалось учение высокого уровня. Учение священного Корана пришло тогда, когда человеческий мозг стал взрослым, и он начал понимать тонкие вещи, и зло тоже достигло своего пика, и человек погрузился в него. В это время пришло учение, соответствующее его пониманию. Затем, говоря о том, что священный Коран является всемирной книгой, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: это действительно является верным и правильным, что в начальный период роду человеческому была ниспослана одна божественная книга. Если кто-то задает вопрос о том, почему в начальный период человечества роду человеческому была ниспослана только одна книга, а не были ниспосланы отдельные книги для каждого народа, то ответ на это заключается в том, что в начальную эпоху людей было мало, и их было настолько мало, что их трудно было назвать народами, поэтому для них было достаточно только одной книги. Затем, после того, как человечество распространилось по миру, и в каждой части земли появился народ, состоящий из местных людей, и по причине большого расстояния между народами им было трудно узнать о положении друг друга, в то время мудрость и решение Бога потребовали, чтобы для каждого народа было свое божественное писание и свой пророк, и так и произошло. И затем, когда численность населения в мире увеличилась, и появились пути для встречи друг с другом, и для людей одной страны стало возможным встречаться с людьми другой страны,
и стало известно, что в каких-то определенных частях Земли живут представители рода человеческого, то в это время Всевышний Аллах принял решение объединить все человечество в одном народе. После их рассеянности по миру их нужно еще раз объединить, и тогда Всевышний Аллах ниспослал одну книгу для всего мира и повелел в этой книге, что в какую бы эпоху эта книга не дошла до какой-либо страны, обязанностью жителей этой страны будет принять эту книгу и уверовать в нее. И этой книгой является Священный Коран, который ниспослан для того, чтобы установить связь между всеми странами. До Священного Корана все книги были ниспосланы для определенного народа. Для сирийцев, иранцев, индийцев, китайцев, египтян и для римлян были ниспосланы книги, которые ограничивались только этими народами и не имели никакого отношения к другим народам. Но Священный Коран был ниспослан после всех этих книг, и он является всемирной книгой, которая не ограничивается одним народом, а ниспослана для всех народов. Таким образом, Священный Коран ниспослан для такой уммы, которая желает постепенно стать одним народом, и в настоящую эпоху существуют средства, которые могут объединить разные народы и могут сделать их единым народом. Встречи друг с другом, которые являются основанием для того, чтобы люди стали народом, не представляют никакой трудности, и пути, которые раньше преодолевались за несколько лет, сейчас преодолеваются за несколько дней. И для передачи информации появились такие средства, с помощью которых можно передавать информацию из далеких стран за 1 час, что раньше требовало целого года. В мире происходит такая великая революция, и волны рек цивилизации повернулись в ту сторону, которая ясно говорит о том, что теперь решение Всевышнего Аллаха состоит в том, чтобы Он объединил все народы, которые разбросаны по всему миру, и еще раз объединил тех, которые были разделены 1000 лет назад. В Священном Коране есть пророчество об этом, и Священный Коран совершенно ясным образом претендует на то, что он был ниспослан для всех народов, как об этом говорится в Священном Коране. «Скажи, о люди, воистину, я посланник Аллаха ко всем вам». И затем сказано, «И не послали мы тебя иначе, как милосердие для миров». И также сказано, «Чтобы стал он для миров предостерегающим». Но с большой убежденностью мы говорим о том, что до Священного Корана не было ни одной Божьей книги, которая претендовала бы на это. На самом деле, каждое послание было ограничено только своим народом, и пророк, которого христиане назначили Богом, сам произнес слова «Я не пришел никому, кроме потерянных сынов Израиля». И обстоятельства этого времени тоже свидетельствовали, что притязание Священного Корана на то, что он является призывом ко всему человечеству, было своевременным притязанием, потому что во время прихода святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, открылась дверь для всеобщего призыва. Затем, рассказывая о том, что есть 4 главных причины и цели появления Священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «У каждой вещи есть 4 цели и причины ее существования. Иляте файле означает тот, кто создал какую-то вещь и с какой-то целью. Иляте сувари означает, какими являются ее внешние и практические цели, для исполнения которых она существует. Иляте мади означает, в чем заключается ее материальная польза. Иляте гай означает, какова основная причина ее появления и какова ее конечная цель. В этом месте было упомянуто о 4 целях Священного Корана. Иляте файли этой книги являются алиф, лям, мим.
И согласно моему пониманию, это означает «Я Аллах, наилучший, знающий». То есть Всевышний Аллах знает о том, какова цель создания человека. Илят Мади этой книги содержится в словах «Залик аль-Китабу», то есть эта книга ниспослана Всевышним Богом, который является наилучшим знающим. И действуя согласно этой книге, можно принести себе много пользы. Илят Сувари этой книги содержится в словах «Ля райба фих», то есть достоинство и совершенство этой книги состоит в том, что в ней нет никакого сомнения. Она содержит в себе настолько прекрасное учение, что никто не может противостоять ей. Все то, что она говорит, является убедительным, и все ее притязания содержат в себе доказательства и свет. Илят Гай этой книги содержится в словах «Худдалиль муттакин», то есть цель и причина ниспослания этой книги заключается в том, чтобы она наставляла богобоязненных людей. И это и должно являться целью любой религиозной книги. Затем, переводя 2 и 3 аят суры Аль-Бакара, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: богобоязненность является настолько необходимой вещью, что она назначена главной целью ниспослания Священного Корана. И поэтому, когда в Священном Коране начинается 2 сура, она начинается следующими словами. Это книга, в которой нет сомнения, наставления для богобоязненных. Я убежден в том, что этот порядок Священного Корана имеет большую важность. Всевышний Аллах в этих аятах упомянул о 4 целях ниспослания Священного Корана: Илят Файли, Илят Мади, Илят Сувари, Илят Гай. Каждая вещь появляется с этими 4 целями, и Священный Коран показывает это совершенным образом. Слова «Алиф ля мим» указывают на то, что Всевышний Аллах, наилучший знающий, ниспослал это слово, Священный Коран, святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, то есть Бог является его создателем. Слова «Залик аль-Китабу» означают, что Священный Коран также является и материальной книгой, следуя которой человек может достичь цели своего создания. Это является его Илят Мадия. Об Илят Сувари рассказано в словах «Ля райба фих», то есть относительно любой вещи могут появиться сомнения или плохие мысли, но Священный Коран является той книгой, в которой нет никакого сомнения, поэтому в отношении него использованы слова «ля райб». Затем, после того, как Всевышний Аллах указал на величие этой книги в словах «ля райба фих», душа каждого разумного и благородного человека будет желать действовать согласно ее наставлениям. Мы говорим с большим сожалением, что миру не представляется великий и чистый статус Священного Корана. На самом деле, достоинство и совершенство Священного Корана и его красота содержат в себе такую притягательную силу, что сердца невольно притягиваются к нему. Например, если восхваляется красивый сад и упоминается также о его благоухающих деревьях, освежающих сердца растениях и травах, и также упоминаются пруды и каналы с текущей в них чистой водой, то каждый человек будет желать посетить это место и получить довольствие. И если рассказывается также о том, что в нем текут ручьи, которые исцеляют от опасных и смертельных болезней, то у людей появляется еще большее желание посетить это место. Таким образом, если мы будем рассказывать о достоинствах и совершенствах Священного Корана очень красивыми и оказывающими влияние словами, то душа человека будет притягиваться к нему полным притяжением. И в действительности, тем, с помощью чего душа получает удовольствие и обретает спокойствие и получает удовлетворение своих потребностей, на самом деле является Священный Коран. Поэтому Всевышний Аллах изрек: «Худалиль муттакин» – наставление для богобоязненных. И в другом месте он изрек: «Не прикоснется к нему никто, кроме очищенных». Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает:
То есть в этом аяте говорится о тех же богобоязненных, о которых было сказано в аяте «Худдалиль муттакин» – наставление для богобоязненных. Отсюда становится ясно, что для раскрытия знаний, содержащихся в Священном Коране, обязательным условием является богобоязненность. Но сегодняшние так называемые богословы, которые лишены богобоязненности, представили это учение таким образом, что противники ислама получили возможность выдвигать обвинения против священного Корана. И сегодня обязанность каждого мусульманина Ахмади заключается в том, чтобы, создавая в себе богобоязненность, он показал достоинство этого учения посредством своих слов и действий. Расскажите миру о том, что исцеление от болезней всех видов содержится только в Священном Коране. Бог, который не спаслал его с определенной целью для исправления всего мира. Дай Аллах нам возможность, чтобы, следуя по путям богобоязненности, мы имели возможность поступать согласно этим наставлениям. Это очень глубокие темы, и об этом надо слушать очень внимательно. И необходимо действовать согласно этому, проявляя большее внимание. Нам следует читать Священный Коран очень внимательно. Теперь я хочу вознести мольбу в связи с тем, что в эти дни в Бангладеш происходит джальса Соляна, и сегодня был первый день джальсы, но противники напали на место проведения джальсы, и многие люди были ранены. Я думаю, что нападение было совершено таким образом, что некоторые люди были ранены, и некоторые получили очень тяжелые ранения, а затем они стали поджигать дома некоторых мусульман Ахмади этого региона. Это согласно тем сообщениям, которые были получены к этому времени. И пока неизвестно, к каким потерям привели эти нападения. Да защитит Аллах всех мусульман Ахмади, и пусть накажет Аллах этих людей, совершающих такие нападения. Теперь невозможно молиться за наставление этих людей. О Аллах, разложи их на частицы праха окончательным разложением и заставь их рассыпаться. За них можно молиться только этими словами, которые мы можем произносить своими устами, и они выходят из наших сердец. Молитесь в связи с тяжелым положением мусульман Ахмади в Пакистане. Да убережет Аллах всех мусульман Ахмади. В Буркина-Фасо тоже до сих пор положение очень опасное, за них тоже молитесь. Также в Алжире некоторые мусульмане Ахмади проходят через испытания судебными разбирательствами, за них тоже надо молиться. Да защитит Аллах всех мусульман Ахмади во всем мире. В Бангладеш администрация заверяла нас в том, что мы не должны беспокоиться и можем спокойно провести свою джальсу Соляна, и они будут охранять нас. Но когда бунтовщики и террористы пришли со своими бандами, то полицейские стояли там как зрители и ничего не делали, чтобы предотвратить это. Одним словом, нашим делом является поклоняться Всевышнему Аллаху и молиться только Ему. Да удалит Всевышний Аллах эти затруднения наших братьев как можно скорее. Аминь. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر